Понеділок, 6 березня, міська оперативна нарада в місті жовті води з 2 по 4 березня проводилось відпрацювання працівниками обласної поліції. Місцевим правоохоронцям допомагали долати злочинність. Тим часом Жовтоводська поліція готується до візиту начальника обласного управління поліції Ігора Репешка, який має приїхати до нас 9 березня. Напередодні міський голова Володимир Абрамов провів тристоронню зустріч з начальником жовтоводської поліції Ілоною Лимаревою та прокурором міста, щоб обговорити проблеми, які на даний час існують. Моя просьба була перша. найти хотя бы один фонарь из украденных 11 на бульваре Свободы. 13 уже. А если не найдут хотя бы один фонарь из 13, то хотя бы показать, что полиция работает, и найти того человека, который негодяй это сделал. Вторая просьба была хоть каким-то образом остановить кражи металла в виде люков водопроводных, канализационных, люков теплосетей, кабелей Укртелекома. Следующий вопрос был поднят о незаконной торговле в городе. А именно какой? Цитирую себя. Меня не интересуют бабушки, которые торгуют укропом, луком и так далее. Меня интересует незаконная торговля, такими продуктами питания, как мясо и молоко. Мясом у нас в городе, в отличие от Павлограда, на улицах не торгуют. У нас в городе, это как собака за хвостом хоняется проблема – это продажа молочной продукции. В Павлограде тоже на улицах торгуют молочной продукцией. Следующая моя претензия была – это пьяные за рулем. У нас вроде бы как сотрудники госавтоинспекции, которая называется ДАИ, вроде как ездят, контролируют состояние у нас правил дорожного движения в городе. И вроде как и пьяные у нас должны быть, а я протоколов не вижу. Следующий вопрос у меня – это дети в спутнике. Мы с детьми в спутнике ничего не можем сделать. Сидит, по сидел. Вот, да, да, вот. Я ему и говорю. Смотрите, он сам предложил. Говорит, Руслан, говорит, Владимир, давайте мы тогда возьмем какого-то ребенка, найдем, приведем к родителям и скажем, что родители, вы нарушаете кодекс Украины в административных правонарушениях, а именно вы ненадлежащим образом занимаетесь воспитанием ребенка. Составим протокол, опять покажем на видео, таким образом будет хоть какая-то у нас воспитательная работа. Следующий вопрос у нас был, это торговля наркотиками. Дословно я примерно сказал следующее. Убить, исключить, вернее, побороть наркоманию мы не сможем. Это понятно, это аксиома, это кто-то если сомневается, это, ну, это, мы не сможем. Трафики, наркотики, мы, мы не сможем это сделать. Я, дословно, попросил следующее. Когда я днем, находясь на стоянке возле магазина «Таис», созерцаю продажу наркотиков днем возле общежития по Кропоткино, 14-й, 1 от «Таиса», я, я говорю, а может, я может что-то уже вообще ничего не понимаю. Шприцы возле восьмой школы. Меня спрашивают, а что там и сейчас шприцы лежат? Звоню руководителю общества Афгана. Есть шприцы? Владимир, я всегда, все есть, я на видео заснял, пожалуйста. Шприцы тоже, но ну, потребление наркотиков, тем более на территории заведений учебных, детских, это, это же является там, админ и даже до уголовной ответственности. Это запрещено делать. Следующая была просьба по кражам, которые уже замучился у нас депутат Всюкевич. Он сначала жаловался, а потом уже и не жалуется. Я ему говорю, у нас есть депутат Сергей Авсюкевич. Он держит в городе Желтые воды магазины. Старается, аккуратный магазин. Он арендовал Славутич, там приветливо у него в киоске есть. Торгует. Он торгует, торгует, а в киоске было, не одно... в Славутич проникновение было. В киоске проникновение было. А про вже на год пройшов, а ніхто не найдено. Ось які проблеми хотів вирішити мер. Але проблеми почалися вже того ж дня у міських підприємців. Поліція розпочала перевірки об'єктів торгівлі. Через 40 хвилин чи час від депутата Всікевича получаю смс Владимир Владимирсі, а що робиться? В мій мой Пришли сотрудники полиции, представляться не хотят. А все-таки здесь сидит, поэтому сейчас его очевидца спросил. Представляться не хотят, проверяют магазин, документы в магазине. Звонков было много, то есть, потому что знаю, что я занимаюсь э, розничной торговлей. И мне звонили просто разные предприниматели, и их объекты, ну просто кошмарили. То есть люди приходят, начинают угрожать. Кстати, не представлялись... <клёпко> оказали они из Вольногорска, то есть из Вернинебровска. Был там такой майор, по-моему, да. Ну, в такой, как бы, в ажиотаже мы не зафиксировали, кто конкретно там. Ну, это была целая группа, где-то человек 7 или 8. Вот. И они подряд по городу, в общем-то, все объекты с требованием зайти, посмотреть документы на требования, допустим, Покажите предписание или там какой-то приказ. Ну-ка, хоть какую-то бумагу о том, что вы должны сейчас произвести проверку, мы имеем право в любой момент и все, никакие дела. То есть никто ничего не показывал, никаких не предоставлял ни документов, ничего. Вот, поэтому, ну такая вот ситуация. Ну хорошо такой людей вроде, документы все были, все нормально, но нервы потрепали конкретно. Вот, вот. вот такая вот. А, вплоть <свят> до того, что угрозы. Сейчас мы вызываем наряд. И, кстати, был наряд. Звонили в наше отделение. Это не местные, которые. Вызвали наряд для того, чтобы там, там арестовать товар, арестовать это самое, то есть опечатать ларьки. Обречиться. Якобы как отсутствие документов, но документы потом почему-то оказались на месте, и все нормально. А вот один из примеров работы патрульной полиции. Известный в городе предприниматель, который занимается ремонтом обуви. На мопеде, который переделан с велосипеда Орленок, поставлен туда мотор дешево деш, вот тут 5, по-моему, и он на нем и едет. Останавливать ее на машине сотрудники полиции патрульной и начинают говорить, а где документы. А где, чего и так далее. И так далее. Я все понимаю, конечно, он, очевидно, нарушил на мопеде, надо иметь номер мопеда, надо иметь права по категории А. Но неужели в этой связи нечем заняться более существенным, чем этого человека останавливать? Подеи минулого тижня та дии своих коллег прокомментировала начальник Жовтоводской полиции Илона Лимарева. Мы занимаемся по всем криминальным проваджениям, ищем виновных, изобличаем и привлекаем к уголовной ответственности, не на просьбы. Это наша работа. Работаем по всем направлениям. Второе. По поводу отработки со 2 по 4 число марта жалуются на то, что проверяли документы. Во-первых, ни рейд, ни ажиотаж, ни нагружание, ничего не проводилось. Были приглашены приданные силы с нашего желтоводского куста. В наш желтоводский куст входят сотрудники Вольногорского отделения, Верхненепровского, Софиевского, Пятихатского, ну и конкретно, естественно, Желтоводской полиции. Проверяли наличие лицензий на торговлю табачными изделиями и ликероводочными. Потому что неоднократно в наш адрес приходят жалобы также ж, от предпринимателей, имеющих эту лицензию, на лиц, торгующих этими же видами продуктов, там, продукции, без наличия данной лицензии. Выборочно никто не проверялся. Проверялись полностью все малые архитектурные формы, то бишь киоски, магазины, ночные заведения, на наличие, опять же, разрешения местных органов власти, вообще проведение каких-либо там продаж и работы. До какого времени имелось разрешение, тоже проверялось. Потому что многие заведения работают после 12. Вот и проверяли. Закона не работает, либо закона. Вы же сами к нам потом обращаетесь и говорите: устраните, устраните, устраните. А тут уже мы виноваты, что мы этим видом деятельности занимаемся. По вашим же, как говорится, не просьбам вообще. По нашей линии деятельности. Далее. По кабельной продукции. У нас за январь-февраль месяц увеличилась регистрация и внесение в ЕРДР краж данного вида. 26 января по сообщению граждан был задержан с поличным и заявлечен гражданин местный, гражданин Желтых Вод, который в тот же день был задержан в по порядке статьи 208. 27 числа ему было оголошено предложение решение данного похищения имущества, а именно Пату Кортеликом. И избрана мера пресечения содержания под стражей. 28 февраля данное криминальное проваживание было направлено в суд для вынесения уже там приговора. Помимо этого, за февраль месяц у нас только было зафиксировано 11 фактов изъятия, выявления изъятия наркотических средств. За 2016 год у нас было 16, а за, март, то есть за февраль месяц 11. Я не говорю, что это плюс, но мы занимаемся, мы в этом направлении движемся. За январь было 6 фактов. За март месяц уже в эту отработку мы также зафиксировали, выявили и... І також наркотічне средство, яке направлено на експертизу. Тобто ми роботаємо. Ми не, як не займаємося там нікого не нагружаємо, а іменно роботам по нашим напрямкам. Та якщо ж у жовтоводців залишаються скарги щодо дій правоохоронців, то озвучити їх можна генералу поліції Ігорю Репешко. Зустріч з громадою він буде проводити 9 березня у приміщенні жовтоводської поліції. Продовження історії з аварією на каналізаційному колекторі по вулиці Кропоткіна ситуація все така ж складна. Колектор продовжує руйнуватись, тож про капітальний ремонт поки не може бути й мови. Природа і все інше вносять свої корективи. К сожалію. Ну, даже сложно сказать. Все в очень, в очень аварийном, аварийной ситуации. Все трубы, коллектор. Ну просто такое впечатление, что он сделан не из бетона и цемента, а из песка. Вот, вот такое впечатление. Поэтому вчера произошло у нас очень большое э, обрушение, не обрушение стен, а обрушение коллектора. Вот и сейчас уже. Применяются новые технологии, подключены к работе все наши специалисты, вот специалисты, которые не только канализа канализационщики, но и все водники работают, потому что в апреле прошлого года произошло сокращение на участке канализационных сетей. Было 24 человека, оставили 12 человек. Ну, будем исправлять ошибки, будем, наверное, дополнительно посмотрим на участок канализации, брать хотя бы три человека, потому что очень сложно работать, люди не могут не ни заболеть ничего, потому что работы очень, очень большой объем. Но надеюсь, что в ближайшее время эти работы будут завершены, и после этого я предоставлю вам отчет. Значит, поскольку мы, когда только произошла эта авария, мы создали комиссию служебного расследования. Ежедневно мы э, все анализируем, все фиксируем, что у нас происходит. Вот, скажу вам так, что страшного ничего не происходит. Это обычная авария. Проблема в ней только в одном, что коллектор лежит на глубине 7 метров 80 сантиметров уже. Посчитали мы это уже абсолютно точно, мы дорылись до всего до этого. Очень большая глубина. Наразі планується виїсна нарада обласної державної адміністрації на базі нашого міста. Будуть вирішувати, яку допомогу надати Жовтоводському водоканалу. В наступному році усі жовтоводські школи та дитячі садочки будуть з автономним опаленням. Це обіцяє міський голова Володимир Абрамов і повідомляє, в місто заходить новий інвестор. В місто жовті води заходить інвестор, який за власні кошти буде будувати котельні, електричні, газові в місті жовті води для об'єктів призначення освітнього і іншого. В тому числі це всі школи, де нема автономного опалення, будуть мати автономне опалення. Я вважаю, роботи вже почнуться в травні, а може раніше. Тобто влітку вже роботи будуть закінчені. Ім'я інвестора в міській раді поки не оприлюднюють. Відомо лише, що організація з міста Київ.